Я думаю, бля, подруга, а полы кто мыть будет? Бля? Мне показалось, это вообще не сексуально. Представьте, что она берет пакет молока, кубанская буренка, 3,5% жирности. Не вот этот удобненький, да, с крышечкой, а вот этот водяной матрас, вот она. Взяла, пытается открыть этот уголок, у нее не получается, начинает зубами грызть его, у нее все это проливается на футболку, на пол. Выезжает мой робот-пылесос, а он у меня не моющий, поэтому просто размазывает это все по хате. Я теперь понимаю, почему девчонки, когда в гости приходят, всегда просят футболку, чтобы в ней поспать. Ну, конечно, хитрожопые. Мою загамачить, чистенькому шуршать, бля, да?